Надо устранить скрип. Кухня, проход на кухню и прихожую. Вот это место больше скрипит. Проходное место. Будем делать очень много скрипов в прихожей. Как вот устранить? Если не помогает здесь, так как ты клагом, сколько бы ты не крутил саморезов, не помогает, скрип не уходит. Какой есть выход? Выход всегда есть. Получается, берешь сверло, просверливаешь к соседнему, и ты таким образом соединяешь, чтобы единая конструкция получилась, как плита. Есть такой вариант. Так, скрип устранили, но не полностью. Уже чуть-чуть получше стало. Но когда буду ось постелить, еще побольше саморезов пущу, чтобы лучше стало. Так, фанеру постелил, ОСП. Сейчас надо дверную коробку пилить. Чтобы ламинат, чтобы линолеум заправить. Так, все, закончил. Красиво получилось. Мене диган болды. Так, надо сделать врезку подварочную панель. Все, красота. Мене диган болды. Боль устранили. Здесь выпиливал, вот здесь выпиливал, вот здесь выпиливал, плинтуса выпиливал сзади. Такая работа.